Привет, меня зовут Павел Поцелуев, и сегодня готовим мачете стейк. Мачете – один из моих любимых альтернативных стейков. Его еще называют скёрт стейк и часто путают со стейком мясника, и зря, это два разных стейка. Они оба вкусные, но отличаются. Это диафрагма, и здесь вы видите аппетитные два куска. Первый из них это стейк мачете категории CAB, Certificated Angus Beef влажного вызревания. И второй стейк это у нас сухого вызревания, Dry Aged. Давайте уберем лишний жир, его здесь не так много, но все же он присутствует. Так, разрежем эту ленту на две части. Зачастую этот труп используют не только как стейк, но и как начинка для фахитос, для лепешек. Потому что мясо очень жирное, очень ароматное, с клевой структурой. Безусловно, оно не тает во рту, это не филе миньон. Но поверьте, мы ценим мясо не только за это. Я, например, люблю мясо пожевать. Если мясо мягкое, как филе миньон, оно, безусловно, тает во рту, но оно лишено той харизмы. Очень часто говорят бесхарактерное мясо, бесхарактерный стейк. Вот это не для нас, это не про нас. Тот стейк, который мы готовим сегодня, стейк мачете, скёрт стейк, он очень брутальный, он очень вкусный, он очень сочный. Поэтому его можно использовать и, как я сказал, не только как стейк, но и, например, в лепешку. Ну, давайте оставим этот кусок. Он, на самом деле, очень правильного размера. Это хорошая порция на одного человека. А то мясо, которое я срезаю с большим количеством жира, его можно использовать потом, знаете, на фарш, добавить в клевые бургеры. Безусловно, не нужно его выбрасывать, потому что это не жилы. Это просто лишний жир, который мне сейчас не нужен. Но он очень вкусный. Потому что, как я уже говорил, если мясо у нас достаточно постное, то у этого мяса нет и вкуса. Потому что весь вкус у нас содержится в жире. Поэтому, безусловно, оставляйте его. Ну, я считаю, что достаточно. Давайте вот тут совсем немножко. У нас с вами есть два куска мяса. Давайте это закрою. Уберем лишнее. У нас с вами есть первый стейк категории CAB. Второй стейк категории CAB, влажного вызревания. И этот кусок я пожарю целиком. Это у нас Dry Aged мачете сухого вызревания. Я хочу пойти еще немного дальше и добавить больше вкуса. Для этого я использую монреальские специи. Из Монреаля мой хороший друг Грег Батчер в одно время их подарил. Как видите, я достаточно активно их использую. Осталось совсем чуть-чуть. Это смесь специй с содержанием семян горчицы, лука, чеснока, соли, перца, там очень много всего вкусного, но фракции достаточно крупные, поэтому мы используем ступку, чтобы их измельчить. Добавим на 3 стейка, дайте горсть, ну вот такую вот уверенную горсть, этого будет достаточно. Кидаем ее сюда и еще чуть-чуть. Берем ступку и измельчаем. Ну, не так долго, но чтобы фракция стала такой более мелкой. И посыпаем щедро специями. Вот, отлично. Еще немного с этой стороны. И с другой стороны. Эти специи будут подгорать немного на гриле и раскрывать свой аромат. И сейчас немножко промаринуется наше мясо. Немного втираем. Еще. Мы посыпали специями наши стейки. Теперь я предлагаю зажечь гриль, хорошо его прокалить и начать готовить. Так, берем мясо, я тут немножко овощей подготовил. Все-таки, как я сказал, достаточное количество жира, надо чем-то это все сгладить. Пойдем. Наш гриль уже хорошо разогрет. Температура в 330 градусов вселяет мне уверенность в том, что корочка будет отменной. Я пожарю немного овощей. У меня здесь цукини, болгарский перец. Кстати, цукини больше всего люблю на гриле. Так, у меня здесь гриль состоит из 4 горелок. Я сейчас готовлю на 3.
И 2 самые раскаленные горелки я, конечно, оставил под стейки. Так, овощи готовятся. Пришло время для стейков. Сразу пошла реакция Майяра. Мы видим с вами, что прям мясо шипит, шкварчит, значит обжаривается. Закрываем крышку гриля и ждем примерно минуту-другую. Вот что значит корочка. Смотрите, какой сок, какой жир. Переворачиваем в другую сторону. И посмотрим, что с овощами. Ну, отлично. Овощи у нас тоже имеют такой карамельный цвет, характерный отпечаток решетки. Я люблю овощи готовить аль денте, чтобы они немножко похрустывали. Закрываем гриль, готовим еще примерно 4 минуты. Мачете нужно есть прожарки medium well, так он намного вкуснее, потому что все-таки очень жирное мясо. И если мы в первой серии готовили рибай до прожарки rare medium, то сейчас мы приготовим ее чуть выше. Этот мачете у нас уже почти готов. О, отлично. Поэтому я перекладываю его наверх, чтобы он отдыхал и доходил. Смотрите, какая корочка. Такой насыщенный цвет, такой коричневый цвет мяса. Видите, оно не сгорело, оно просто хорошо подрумянилось. Это то, что нужно. Кладем наверх. А это мясо перекладываем, то, которое у нас более толстое такое, да, более толстый кус. Так, давайте посмотрим, как здесь дела. Ох, мачете тоже хорошо подрумянился. Так, отлично, нет сил терпеть. Кстати, давайте покажу, как правильно резать мачете. Мачете у нас имеет волокна вот такой формы. Они у нас длинные, идут в этом направлении. Поэтому что мы делаем? Всегда нарезаем не по волокнам против. Делаем разрез, переворачиваем мясо. И видите, идем против волокон. В одно движение. Смотрите, как оно режется. Посмотрите, какая прожарка. Ну, кто будет говорить, что это плохо? А? Отличный медиум. Вот какой кусочек сочный. Немного соли. Копченой соли. Обожаю копченую соль. Это волшебно. У меня нет слов. Мои любимые цукини и мой любимый мачете. Кто скажет, что это плохо, киньте меня камень. Пойду сниму мясо, оно уже готово. Праздник живота просто. Ох. Так, давайте это уже подвинем в сторону. Вот, еще 2 кусочка. Так, это я тоже положу сбоку. Нас интересует вот этот товарищ. У-ля-ля, посмотрите, medium well. Слушайте, ну, смотрите, ну как сливочное масло просто. Конечно, у меня очень острый нож, но 2 прожарки, medium well. Блин, это еще вкуснее. Нет слов. Обязательно попробуйте мачете, если вы еще ни разу не обращали внимания на него в мясной лавке. Это ваше упущение. Это очень вкусно, у меня нет слов.
Хотите больше мяса, подписывайтесь на мой инстаграм, на YouTube канал. А мы продолжаем.